Так, народ, привет всем. Сегодня у нас опять первый солнечный день. Стараемся что-то накопать. Скорее всего, поедем на карьер. Там как грунт песчаный, полегче будет копать. Земля сейчас очень сырая. На земле, я думаю, мы только измучимся. Будет клопать липнуть и так далее. Так что поедем на карьер, там попробуем что-то еще накопать. Сегодня хочу здесь уже добить конкретно все, чтобы сюда больше не приезжать. Ждут другие места. Айда! Айда! Взял собаку сегодня с собой. Пусть побегает. Ну, в общем, сейчас пьем чай. И погнали. Так. При въезде на заброшенную мастерскую стоят такие две трубы. Там и там. Решил попробовать домкратом. Пока вот за сварку. Взял цепочку с собой. Сейчас цепочку обмотаю, еще попробую. Так-то вроде начал. Домкрат сейчас в землю ходит, но я тебе пенек подставлю. Вроде труба поддается. Потихонечку вроде выходит. Хер знает, может кажется. Ладно, сейчас. Может что получится, две трубы таких достать.
Где-то с метр они залазят. Сейчас придется их пополам распилить. Сразу возле машины вот такой каточек. Вес хороший у него. Хотя ходил здесь. Видно вот мои копки. И все равно металл пропускается. Второй раз пошел, или третий уж, наверное, раз здесь. И опять вот поднял. Так, ну вот в связке 4 трака. Металл потихоньку набирается. Я думал сегодня уже вообще домой ехать. Что-то какой-то не очень денек сегодня. Ну ладно, сейчас еще походим там, посмотрим.